Евангелие от Иоанна, 6 глава, 10 стиха. Иисус сказал: велите им возлечь, было же на том месте много травы. Итак, возлегло людей с числом около 5000. Иисус, взяв хлебы и воздав благодарение, раздал ученикам, а ученики возлежащим, а также и рыбы, сколько кто хотел. И когда насытились, то сказал ученикам своим: соберите оставшиеся куски, чтобы ничего не пропало. И собрали, и наполнили 12 коробков кусками от 5 ячменных хлебов, оставшимися у тех, которые ели. Тогда люди, видевшие чудо, сотворенное Иисусом, сказали: это истинно тот пророк, которому должно прийти в мир. Мое домашнее задание: если вы уже определили свое призвание, свои ресурсы, свои потенциалы, те проблемы, которыми вы призваны решать в обществе, вы уже отвечали на предыдущие вопросы, то следующее домашнее задание, которое вы должны ответить в вопросы, это минимум, это нужно постоянно отвечать на это. Вы помните, мы сказали, что Бог есть наш самый главный источник. И Он есть обеспечитель всех наших нужд, да? Вы должны сдавать Богу спрос, и Господь даст вам предложение. Количество предложения не превышает спроса. Если количество предложений превысит спроса, будет, изобилие, вы будете выбрасывать производство. Это не за продуктом. Поэтому предложение всегда зависит от спроса. То же самое с Богом, наши отношения с Богом. Если мы хотим, чтобы Господь обеспечивал нам необходимыми для исполнения нашего видения, нам нужно давать спрос. Спрос Богу дается в виде молитвы. Поэтому тем больше ты молишься, тем больше ты пробиваешь в молитве, тем больше предложение придет на осуществление то призвание, которое Господь тебя призвал. Вы поняли логику вчерашней этой своей проповеди. Поэтому я даю всем, которые хотят состояться в этой жизни, которые хотят серьезно, действительно, не просто слышать эту проповедь, которая были прочитаны на этой неделе. У вас есть ваше видение перед вами, у вас есть ваше призвание перед вами. Нужно выполнять такое домашнее задание каждый день. Минимум час молиться на иных языках духом. Духом молиться. То есть на иных языках. После того, когда вы молитесь о своих проблемах всех, найдите время, чтобы сказать Господь: Господь, Ты меня призвал для этого дела, Ты меня создал для этого дела. Вот то, что я хочу делать. Мое призвание. Но у меня нету ни того, ни того, ни того, ни того. Нету возможности, нету денег, нету связи, нету что-то. Что делает молитва на иных языках? Пока вы молитесь на иных языках, Дух Святой идет туда, куда ваш разум даже не пойдет, куда вы даже не смогли помышлять или даже думать. Дух Святой начинает воевать и открывать двери вам в неместных местах. Поэтому, когда вы сталкиваетесь с обстоятельствами, которые выше вас, все равно вы ничего не сможете делать. Включите силу Бога, включите вашего духовного человека, чтобы ваш дух ходатайствовал за вас и пошел туда, куда вы не могли идти. Куда вы не сможете идти. Это то, что написано в Римлянам, 8 глава, 28 стих. Что дух ходатайствует за нас. Даже тогда, когда мы даже не знаем, как просить, что, о чем даже просить, мы уже, для нас это крыша, это это конец. Мы не знаем, что это стена. Мы не знаем, что дальше будет. Он знает пути. Но как это пробить эту пути? Надо духом пробивать. Если вы, я гарантирую вам, будете работать, пробивать физически и делать то, что мы еще вам говорим и скажем сегодня. Если будете работать, трудиться и плюс того, молиться Богу и полагаться на Него, что Ты мой обеспечитель, мой ресурс, мой источник. И в течение года, каждый день найти час, чтобы молиться о своем призвании. О Боже мой! Вы начнете переживать такие сверхъестественные происшествия с вами.
Какие-то милости начинают открываться к вам неизвестных источников. Какие-то благоволения начнут гнаться за вами. Люди начнут вас искать, начнут звонить из неизвестных мест, чтобы только приложить вам работу, приложить вам те помощи, которые вам нужны. Hello, ребята, у нас есть самый главный ресурс, это сам Бог. Давайте будем научиться черпать с этого источника, с этих ресурсов, которые есть Бог. И самый лучший способ, как это делать. Дайте, пока ты еще не готов. Ты еще не готов. Ты думаешь, я только через 5 лет хочу заниматься этим бизнесом. Начни уже сейчас. Накопляй твои молитвы. На духовном мире, на языка. Ты просто накопляй эту молитву. В подтверждение этого, я хочу, чтобы вы открыли одно местописание всего лишь. По поводу этой молитвы. Книга Откровения, 5 глава, 8 стих. И когда он взял книгу, тогда 4 животных и 24 старца пали перед Агнцем, имея каждый гусли и золотые чаши. Скажите все, золотые чаши. Имеющие ангелы. Есть ангелы на небе, друзья, которые имеют и держат золотые чаши. Что за золотые чаши, друзья мои? Алло, написано золотые чаши, полные фимиама, которые суть молитвы святых. Скажите, мои молитвы не пропадают на обочине. Мои молитвы не упираются в потолка. Мои молитвы доходят до Бога. Повторите мне, чтобы вы ободрите меня этим словом. И я говорю, мои молитвы, они накопляются. Но чашки диадемы Божьей. Даже если я не вижу ответ в данный момент, я знаю, что мои молитвы не пропадают на пол. Накопляются. Все мои молитвы, все мои ходатайства, рано или поздно, они осуществят ту цель, ради чего они были посланными. Потому что ангелы мои, служащие ангелы, держат мои чаши, которые наполняются моими молитвами. Поймите, это значит, что если это чаша, значит, не за одну молитву полняется. Все ваши молитвы, потихонечку, я говорю, за один день, хотя бы час молиться, вы наполняете его. Чуть-чуть, 2 года, 3 года, однажды переполнится. И будет изливать на тебе, на твою голову благословение до избытка. Будет переливаться благословение с неба. Будет переливаться на твою жизнь, на твои пути. Поэтому не сдавайся, не перестань молиться. Наполняй чаши, дорогой. Наполняй чаши молитвой. Наполняй эти диадемы Божьи. Ангелы твои ждут, чтобы ты больше молился. Твои ангелы, они ожидают твои молитвы. Вот почему я не оставляю ночные молитвы. Хотя я устал, хотя я падаю с ног, но я бегу на ночные молитвы. Потому что я не знаю, в чем моя нужда будет завтра. Я не знаю, в чем мои трудности будут завтра. Поэтому я хочу уже сегодня одержать победу над завтрашними проблемами, над завтрашними трудностями. Я наполняю эти чаши всякой возможности, которая у меня будет. Здесь, на ночные молитвы, здесь, дома, по ночам, всякую возможность. Я знаю, мои молитвы не попадают даром. Мои молитвы не попадают на землю. Мои молитвы подбираются небом. И они наполняют эти чаши. И однажды эта чаша переполнится. И будет переливать на мою голову, на мое служение, на мою семью, свое благословение. Дай ему оплески. Поэтому на этом я закончу вчерашний проповедь. Все. До кого это не дошел, то и не дойдет. Молитесь хотя бы сейчас. Это домашнее задание. Теперь сегодняшнюю проповедь. Первое.
основное средство осуществления или не осуществления, реализации, это лучше. Основное средство реализации, или как лучше, или употребления своих ресурсов. Реализации. Реализации своих ресурсов. Основное средство. Какое же это основное средство, через которое наши ресурсы могут быть реализованы? Извините, я читал раньше Иоанна, да? 1 Иоанна. И вы увидите там, что после того, как принесли Иисусу эти 2 рыбки и 5 хлебов, Он поставил людей на работу. После того, как Он помолился, Он сам поработал, Он взял, пошел молиться, это духовную часть работы. А потом определил своих учеников всех на работу. Он поставил их, чтобы они начали раздавать. Напишите себе. Это принцип Бог нам дает здесь. Принцип. Никакие ресурсы, какие бы ни были молитвы, после молитвы нужно пойти работать. Иисус помолился, а потом определить работы. Какие бы у тебя ни были ресурсы, какие бы у тебя ни были потенциалы, какие бы ни были Божьи обетования на твою жизнь, сколько бы ты ни молился, если ты не пойдешь тут же, чтобы работать, и именно тяжело, и самоотдачей начинать работать, ничего у тебя не будет, ты никогда не осуществишься, и никогда не реализуешь те ресурсы, которые Господь вложил в тебя. Это извечное Божье правило. Давайте посмотрим Бытие, как это было. 2 глава, 8 стих. И насадил Господь Бог рай в Эдеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. Для чего? Кто из вас человек на этом месте? Мы все есть люди. После того, как Господь рай, это как Эдем там, который Эдемский сад, это прообраз Царства Божьего. После того, как Господь находит нас из мира, из царства мира, Он приводит нас в Царство Божие. Следующее дело после спасения, напишите себе, следующее дело после спасения, после того, как Господь вернет и возвращает нас с вами в Эдемский сад, духовный Эдемский сад, Он дает нам поручение. Какое поручение? Начинать трудиться. Это может быть духовную работу, это может быть какие-то физические работы, но труд только начинается после спасения. Поэтому Он и оставил здесь на земле нас, чтобы мы могли нести то, что Он дал уже нам, то, что Он открыл нам другим. Это работа. Поэтому ресурсы, которые у нас есть, после того, как мы спасаемся, это только начинается возможность нам реализовывать эти ресурсы. Какие бы вы ни были эффективными в миру до Бога, только после того, как вы придете к Богу, по-настоящему вы начнете реализовывать себе. Какие бы вы ни были успешны в миру, даже если вы были миллионерами в миру или миллиардерами в миру, это еще ничего, это нуль, это ерунда. Сравнение с той жизнью, которая начинается у вас, когда вы попали в Царство Божие. Именно с вашим приходом в Царство Божие, вашим приходом к Богу должна начаться у вас. Именно не то, что должна, именно и начинается у вас настоящая только труд, реализации своих потенциалов и ресурсов. Скажи, твоя настоящая работа. Работа по-настоящему. Кому-то надо сказать. Начинается только после того, как ты пришел к Богу. Так, давай начнем трудиться. Давайте я это вам докажу. Посмотрите 15 стих, 2 глава 15 стих. И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Едемском, чтобы возделывать его и хранить его. Вы видите, да? Чтобы возделывать его и хранить его. Итак, основное средство для реализации всего того, что Бог вложил в вас, это труд. Напишите, труд. Работа, труд. Это твое основное занятие. 2 глава, там же, где мы читали, с 1 по 3 стихи, я не буду читать, вы можете читать потом, вы увидите в 2 стихах 7 раз используется слово трудиться, работать
или что-то подобное о Боге. В 2 стихах Господь работает и делает ударение на работу 7 раз. Из 7 дней, которые мы имеем в неделю, Бог из 7 дней 6 из них посвятил работе. Напишите это себе все. Из 7 дней 6 из них Бог посвятил труду. И только 1 посвятил отдыху. Это значит, что соотношение 6 к 1 должна быть твои уровни работы и труда. То же самое уровни твоей сна. Сколько раз ты спишь? Сколько часов вы спите? Я сплю 4 часа. А потом при возможности добавляю еще 1 или 2. После молитвы я еще лягу иногда, как я получается. Я думаю, что минимум или нормальный человек должен спать 6 часов. А побольше усилия или усталости, или ленивости, так 7 часов. Ну, может быть 8 часов раз в году, или раз в полгода, раз в месяц. Но даже сам Бог 6 дней работал, только 1 отдохнул. А потом Иисус нам говорит, Евангелие от Иоанна 5:17, что мой Отец, Его Отец, Он говорит, я, Иисус, тружусь, работаю до ныне, до сих пор, потому что Отец мой делает. То есть слово делает там, это значит работать. Я работаю до сих пор, я делаю до сих пор, потому что Отец мой до ныне работает, делает. Напишите, Бог еще работает. Если Бог работает, у меня нет права отдохнуть, даже на пенсии. А ты можешь молиться, это тоже работа. Ты можешь ходатайствовать, это тоже работа. Ты можешь вести группу, это тоже работа. Ты можешь проповедовать, это тоже работа. Ты можешь концентрировать, это тоже работа. Если Бог еще до сих пор не работает, несмотря на все его достижения, какое у меня тогда достижение-то? Но сравнение с Богом. Кто-то из вас думает, что он уже пришел. Куда ты пришел? Кто-то думает, что он уже состоялся. Куда? А Бог сравнение с тобой? А он так не считает. Еще и трудится. Вот умница ты такой нашелся. И умнее Бога-то не будешь. Так что пойдем на работу. Следующее. Почему? Следующая глава, я еще быстренько уже эту проповедь. Следующее субглавие, как бы, ну, заголовка маленькая, под темой. Зачем труд или работа? Во-первых, вы должны знать, что работа – это не проклятие. Трудиться – это не грех. Пишите это себе. Работа – это не проклятие, трудиться – это не грех. Потому что многие люди думают, что потому что Бог в 3 главе Бытие проклинал землю и труд, и Адам. Люди думают, что труд пришел только после грехопадения. И думают, что труд это результат греха или грехопадения. Да, может быть труд это результат грехопадения. Но работа была до грехопадения. Потому что в 15 стихе, там Бытие 2:15, он говорит, он взял человека, кого он создал, поставил его и говорит, работай, возделывай, работай. Так что работа была до грехопадения, так что это не может быть проклятие. Однако, кто-то работает, а кто-то трудится. Я не тружусь, я работаю. Это не трудно, потому что слово трудиться, кто-то может перепутать от слова трудно, тяжело, труд. Но работа должна быть наслаждением вообще-то. Аминь. Окей. Почему работать? Первое. Согласно Бытие 2:15, который мы читали, зачем Бог сказал человеку возделывать землю? Работать. Слушайте сюда. Потому что Бог понимает, что земля человека – это место накопления его ресурсов. Когда я говорю земля, я не имею в виду почва, земля, но физически. Для Адама это было физически, потому что он земледелец. Но в твоем случае, твоя земля есть твое призвание, твоя профессия, твоя специальность, твое
Pastor Sofia, Vladimir Grigorovich, wasza земля, это политика. Если Бог вам сказать, трудись, возделывай, это не значит, что возьми лопату и начни иди в село. Не будем примитивными. Это значит, что иди в политику, возьми твое участие и начни копать, возделывай эту участь. То есть имеется в виду твое место призвания, твои места на ресурсы. Бог говорит, возделывай эту землю, разрабатывай эту землю. И что, зачем нужно было разрабатывать эту землю? Вы слушаете меня или нет? Потому что Бог понимает, что именно в земле закрыто все богатство. Так и есть для нас сегодня. Напишите это себе. Все мое богатство закрыто в моей земле. То есть в моем призвании, в моих ресурсах. Потому что в этой земле есть золото. В земле есть полезные ископаемые. В земле есть нефть. В земле, что еще там есть? Есть все богатство в земле. Деревни и так далее. То же самое с нами, друзья. Все то, что Бог предопределил, чтобы тебя возвестить. То, чем Бог хочет тебя возвещать. То, чем Бог хочет тебя посчитать. То, чем Бог хочет использовать, чтобы тебя сделать великими. Они все вокруг. И закрыты тех потенциала, тех ресурсов, тех способностей, том даре, который Бог тебе дал. Если ты музыкант, именно если ты будешь возделывать, работать, трудиться и до максимума эту музыку развивать и вложить себя в него, ты увидишь, через эту музыку Господь тебе даст славу, через эту музыку Господь тебе даст честь, через эту музыку, этот дар, Бог тебе даст уважение, Бог тебе даст авторитет, Бог тебе даст материальные блага, Бог тебе еще и даст так, чтобы ты еще стал обеспечителем другим. Потому что в земле каждого Он заложил настолько и намного достаточно и намного больше того, чтобы каждый человек не только себя кормил и состоялся, но чтобы он еще за собой кормил сотни и тысячи. Кто-нибудь может дать Богу славу за это или нет? Вот что значит наши ресурсы, наша земля. Проблема, почему люди не состоятся, почему голодные, почему бедные, почему немощные люди. Потому что либо они не нашли свою землю, обетование, не нашли свои ресурсы, не выявили. Либо они не направляют свои ресурсы на решение конкретных проблем в обществе и нужды. Либо они просто люди, которые не работают, не трудятся, и не развивают, и не достигают максимума расширения, исследования, обработки своих ресурсов. Кто-нибудь понимает меня или нет? Вот почему Господь говорит, работай. Через работу, дорогой. Когда человек начинает, что такое работа? Дайте мне что-нибудь, чем я могу ударить землю. Я копаю землю. Он говорит, обрабатывай землю. Работай. Обрабатывай землю. Чтобы не нормально столько. Обрабатывай землю. Я обрабатываю, копаю. И вдруг я попадаю на золото, на нефть и на все. Что такое тогда труд, работа? Работа в этом случае получилась, это средство, которое меня доведет до моего обеспечения. Это средство, которое Господь дает нам, как я здесь написал. Это средство высвобождения всего того величия, которое Господь определяет для тебя. Напишите это. Это средство высвобождения и реализации тех ресурсов, которые Господь заложил в моей земле, моего призвания, во мне, в моем даре. Второй, я должен работать не ради зарплаты. Вот так лучше писать. Я должен работать не ради зарплаты, а для того, чтобы высвободить тех потенциалов и ресурсы, которые во мне закрыты. Иди сюда, парень. Бог ему говорит, работай, трудись. Это согласно Бытие 2 глава 19 стих. Бог говорит ему, трудись. Слушайте сюда. Когда человек работает, вот ты работай, короче. Вот он работает,
Он не только обнаруживает те ресурсы, золото, нефти, которые в земле. Через работы он приобретает какие-то, его мозг начинает работать. Он начинает обнаруживать те ресурсы, которые в самом него, в него самом закладены, заложены. Он начинает, когда я работаю, я начинаю открывать себя и высвобождать те потенциальные ресурсы, богатства, которые в меня заложены. Также. Допустим, 19 стих, который я сказал, Бытие 2, одна из работ, которую он должен выполнить, это не только землю копать, это еще давать имена всем животным. До того, как он начал давать имена всем животным, он не знал, сколько его мозг, способности его мозга, насколько она может широ и работать. Но когда он начал, он сначала думал, что только одной животное он сможет дать имя. Но когда он дал одному, вы видите, что я могу еще больше. Он дает другое имя, третий, говорит, я еще могу. Через работу мы высвобождаем те силы. Мы начинаем знать способности человеческого, своего создания. Ты начинаешь знать и выявлять для себя, сколько Бога вложено в тебе. И если не через работу, ты никогда не откроешь, сколько ты сможешь. Допустим, до того, как я начал эту церковь, я думал, что я смогу максимум в своей жизни быть пастором 1000 человек или 100 человек. Но по мере того, как я начинал работать и строить, я начинал видеть больше, шире. Я говорю, я же вижу, я могу больше, я вижу, я чувствую, что я могу. Я вижу, как это дело открывается мне больше и больше. Я начинал в самом себе открывать такие способности, такие потенциалы, такие ресурсы, которые я никогда бы не догадывался, что у меня это есть. Допустим, я говорю сейчас, люди говорят, у вас только словарный запас. Откуда у вас столько словарный запас? Но это потому что я работаю, я проповедую и так далее. Раньше, когда я только что начинал проповедовать, мои первые члены, они говорили, что они словами то, что я говорил, ничего не понимали. Они только духом принимали все. Что это обозначает? По мере того, как человек выкладывается, по мере того, он себе помогает. Он копается в себе. Точно как вы копаете глубже в землю, и вы обнаруживаете и то ископаемое, и то ископаемое, глубже еще одно ископаемое, и третье. Точно так же с вами. Тем больше вы трудитесь и работаете, вы обнаруживаете одни ископаемые в себе, одни ресурсы, другие ресурсы, третьи ресурсы, четвертые ресурсы. И вы начинаете думать, неужели я могу быть таким? Вот что дает труд. Вот почему даже неверующие, которые в миру, если они любят трудиться, если они могут трудиться не ради зарплаты, но трудиться просто ради того, что они любят то, что они делают. Они нашли свою почву, они нашли свою землю, они нашли свою территорию, и они копаются в этом. Вот почему люди становятся миллионерами. Вот почему Бог обязательно благословит их, потому что Бог уже поставил этот принцип в духовном мире, и этот принцип будет работать. Хочешь ли это или не хочешь? Это принцип умножения, это принцип ресурсов, это принцип потенциала, это принцип того, что он уже заложил что-то в тебе, и надо это высвободить. Она будет работать, даже если ты Бога не веришь, даже если ты отрицаешь Бога, но его принципы и законы будут работать в твоем организме, и они будут давать тебе те результаты, которые он говорит, что должны даться в твоей жизни. Дай ему славу. Кто-нибудь понимает меня или нет? Вот почему вы должны все загнать всех людей в вашей домашней группе, всех людей в ваши, это лидерские собрания на этой неделе. Почему я всегда гону вас на своей группе 12? Почему я всегда? Потому что я понимаю, тем больше вы будете давать людям то, что вам дают здесь в церкви, тем больше вы будете проповедовать другим, тем больше вы будете помогать другим, тем больше вы будете перерассказывать, тем шире вы будете развиваться, тем больше и выше Господь будет поднимать вас. Аллилуйя! Аллилуйя. Следующее быстренько догони. Зачем еще работа? Работа – это Божий способ, я уже это сказал, открыть то, что в тебе заложено.
Сначала я сказал, это Божий способ открыть то, что в твоей земле заложено, а потом то, что в тебе заложено. Это не только зарплата, поэтому мудрый человек будет искать в работе не то, что сколько ты мне дашь, а будет использовать работу как средство раскрыть себя и раскрыть еще поле другие, которые ему еще не были раскрыты до того. Следующее. Работа – это Божий способ для осуществления себя как человек. Самоосуществляться. Пишите это тоже. Удовлетворение. То есть осуществляю, реализуешь. Я получаю удовлетворение из того, что я осуществляю. Я делаю то, что мне нравится делать. Вам знакомо это чувство? Когда вы занимаетесь то, чем вы хотите заниматься, вы осуществляете себе. И от этого уже довольно счастье. Счастье, которое больше, чем зарплаты. Там напишите, работа – это Божий способ вам довольствоваться собой. Осуществляться как личность, как человек. Следующее. Но если вы хотите место подтверждения для этого всего, можно притчи 10:4, 12:11 и притчи 20:13. Работа – это также, напишите следующее, это 5 или какой пункт. Работа – это также Божий метод и способ превратить или превращение мечты в реальность. Это понятно? Мечты в реальность. Видение в реальность. Бог дает тебе какое-то видение. Бог дает тебе какие-то идеи, мечты. Бог и также дает тебе работу, труд, как тот единственный способ, через который все твои мечты могут стать реальностями. Скажи кому-то, все твои мечты могут стать реальностями, если ты только будешь трудиться над ними. Если только будешь трудиться над ними, все твои мечты станут реальностями. Следующее, напишите. Работа – это также есть средство размножения. Работа – это средство размножения. Бог благословил каждого человека. И Он говорил, плодитесь, размножайтесь и обладайте землей. Но этого никогда не может быть и не будет без труда. Размножение, оплодотворение и обладание землей возможно только путем работы. Бог предопределил и поставил работу как средство умножения твоих ресурсов, прибыли и так далее. Некоторые из нас мы хотим молиться только, чтобы размножалось то, что у нас есть. Не обмани себя. Иди трудись. Следующее. Работа дана нам также как возможность зарабатывать себе материальное благо. Это возможность. Это не самое главное. Но за работой и труд идет компенсация. И эта компенсация мы называем зарплата. Так что работа – это есть средство для зарабатывания себе материальных благ. Следующее. Работа – это также Божье благословение вам, чтобы вы могли благословлять других. Через работу Бог благословляет нас, чтобы мы могли потом других благословлять. Потому что написано, я вас благословлю, чтобы вы стали благословением. Это цель Бога. Не просто, чтобы мы что-то получили, а чтобы мы все могли стать источником, потоком благословения, каналом благословения кому-то. Это цель. Бог хочет, чтобы ты стал благословением для кого-то. И ты можешь этот Божий принцип исполнить, Божьи цели исполнить, и благословлять, и стать средством и благословения другим, только если ты будешь трудиться и работать, тогда Бог будет тебя благословлять, чтобы ты потом других благословлял. Следующее. Через работу Бог дает нам самоуважение к себе, самоуверенность в себе, уверенность в жизни. Когда человек находит себя, свое призвание, и находит свою землю, именно это есть его, он знает, что это и занимается своим делом, он не чувствует себя ущемленными перед другими. Он спокоен в себе. Он уважает себя. Он счастлив самим собой. Вот работа это вот такое. Поэтому вы должны работать, чтобы вы могли себя, чтобы вы не видели себя второсортным человеком. А чтобы вы могли себя видеть состоящим и счастливым.
и самоуважать себя. Какой бы оно ни было, но если вы занимаетесь своим делом, вы будете счастливы и горды этими. И какой бы у вас ни был муж и обеспечитель, или дядя, или папа, или мама, который тебя, и сколько бы он тебя не дал, $1 миллион, пускай тебя дают каждый месяц. Если ты не работаешь, ты можешь ходить по магазинам и выглядеть хорошо, но внутри у тебя будет чувство неудовлетворенности, будет себя преследовать всю жизнь. Кто бы ты ни был. Но если, конечно, за это, вы слушаете меня, если за это ты трудишься, допустим, с детьми дома, воспитываешь детей, допустим, это тоже работа. Или, допустим, ты служишь где-то на месяц с мужем где-то, это тоже работа. Или ты служишь в церкви, или где-то, но ты что-то делаешь. Ты знаешь, что ты осуществляешь что-то в себе. Тогда это приносит радость и удовлетворение. Вы слушаете меня или нет? Следующее. Напишите только место Писания. Екклесиаст 9:10. 9 глава, 10 стих. Написано, все, что твои руки найдут, пускай делает хорошо. Поэтому нужно работать. Если твоя рука найдет работу, любую. И не надо ждать ту работу, где тебе будут платить сразу $1000 или даже 1000 гривен. Любая работа, это не ради зарплаты. Это ради все эти вещи, которые я сказал. Вторая проповедь. Напишите себе. Ключ к тому, чтобы иметь бесконечного успеха. Вот так. Ключ к тому, чтобы иметь бесконечного, непрерывного успеха. Это важно, потому что многие люди, они добиваются какой-то успех, но не могут удерживать. Это успех бывает как временно. И в этом месте Писания, которое мы читали, Иоанна, 6 глава, это есть основа всего нашей проповеди. Мы увидели еще одни принципы. Это семинар с этой главы. Еще одни принципы, которые Иисус давал, чтобы успех были долгосрочными и долговечными. Какие же эти принципы? Вы помните, как я читал это место Писания? Иисус, он говорит, чтобы люди, он велел, допустим, 10 стиха, 6 глава Иоанна. Иисус сказал, велите им возлечь. Итак, возлегло людей числом около 5000. Потом Иисус взял хлебы и воздал благодарение, раздал ученикам, а потом ученики воздали возлежавшим, а также и рыбы, сколько хотели и так далее. А в другом параллельном местописании, от Марка и от Матфея, там написано, что Иисус приказал им распределить людей по 50. На 50 рядов и 50 это самое и так далее. А потом в конце Иисус не позволил им оставить остатки, мелочи, остатки, крохи. Он не позволил им просто уйти, оставшие крохи. Иисус был супердисциплинированным и порядочным человеком. Он заставил их все убрать, все крошки, которые упали. Он заставил их все убраться за собой. И потом организовал людей, чтобы они нашли корзины, потому что не было. Они привезли корзины, а потом он повелел им наполнить эти корзины этими оставшимися хлебами, а потом еще оставались материалы и ресурсы на будущее. Бесконечно, не закончилось. Почему это так? Слушайте меня сюда. Иисус знал, что для того, чтобы успех был долгосрочным, есть один элемент в человеческой жизни, который никто не может избежать. Его зовут менеджмент. Иисус знает правила и законы менеджмента. Скажите все менеджмент. Что такое менеджмент? Закон управления. Управление, администрирование. Управление, структура, администрация. Что Иисус делал? Он знал, что Бог сейчас даст обеспечение с неба. Он молится и знает, что люди Бог даст и умножит это хлебы. Но после того, как хлебы умножились, Иисус организовал прежде всего своих людей. Есть 7 видов менеджмента, которые у вас должны быть.
чтобы ваш успех был бесконечным. Напишите, 7 видов менеджмента. Я думаю, Бог мне даст однажды книгу написал об этом, потому что я сам нигде еще не слышал эту проповедь, такие вещи. Поэтому я думаю, Бог мне даст однажды, я напишу проповедь о нем. Но я сегодня пока дам вам только главный. Первый, самый уровень и самый высокий уровень менеджмента, это называется personal. Я на английском сегодня утром 5 часов Бог меня разбудил. И мне все это сказал, диктовал. Personal management. Это значит, как кто понимает по-английски, личное, индивидуального менеджмента. То есть менеджмент самого себя, как это называется, управление собой, или как это лучше, самоуправление, вот так, напишите, самоуправление. Самые высшие уровни управления, которые есть, это самоуправление. Что туда входит? Умение привести свою жизнь и свои дела в конкретный Божий порядок. Это во-первых. Что туда входит? Самоуправление. Умение дисциплинировать свою жизнь. Что туда входит? Самоуправление. Самоуправление это умение также. Я просто вам даю тезисы, хорошо? Тезисы я только вам даю сегодня. Это умение принести в свою жизнь приоритеты, определить для себя, где и что является и будут приоритетами твоей жизни. Допустим, если ты хочешь, чтобы твой успех был надолго, прими решение и возьми управление над собой, возьми управление над своими чувствами. Потому что даже если ты достигнешь успех, и Господь тебя поднимет, и ты станешь работать в крутом офисе, но однажды ты попадешь на переговоры с серьезными людьми. И если ты не умеешь и не будешь собой уметь обладать собой, ты сорвешься в гневе, или ты накричишь на всех, и твои партнеры прекратят отношения с тобой. Ты понялся, и ты потеряешь все за один день. Самоуправление, это управление душой, телом и управление духом. Что это обозначает управление, это то, что я сказал, гневом, это управление душой. То есть душе, что туда в душу входит. Это эмоция, волю надо уметь управлять, эмоцию надо уметь сдержать, чувства надо уметь контролировать и так далее. Это управление душой. Что входит в управление духа? Это значит, что построить внутри себя сильный дух. Поставить порядок в том, что ты будешь строить сильный дух. Как строить сильный дух? Через Слово Божие. Через молитву. Через молитву на иных языках. Ты себя духовно уже построил вокруг себя крепость. Какие бы атаки не были, какие бы ни были дожди, потопы, ты не огорчаешься. Ты знаешь, ты всегда счастлив. Почему люди думают, какие бы у пастора Сандей не были проблемы, он всегда выходит веселый, такой радостный, потому что от духа все зависит. Какой у тебя есть дух? Пораженный дух или сильный дух? Найди время. Самоуправление берет время, чтобы найти время над собой поработать. Чтобы построить, заседать у себя сильные опоры внутри. Чтобы через какие бы ситуации ты не проходил, ты всегда, не то, что выходишь победителем, ты всегда ничего тебе не прикасаешь. Самоуправление тоже входит управление плотью своей. Что туда входит? Это значит, не наедайся так, что ты будешь вести 200 килограмм. Это тоже самоуправление. Дисциплинировать себя, управлять, обладать собой. Самообладание – это самый высший тип управления или менеджмента. Это значит, что не только ты должен управлять своей едой, допустим. Это тоже обозначает, что уметь управлять своей плотью, сексуальной твоей, это самое. Потому что какой бы успех у тебя не было, ты будешь, допустим, пастором или деканом, или ты будешь, президентом, а потом у тебя, потому что ты не научился управлять тобой, твоей телом, твоей плотью. Однажды по телевизору тебя буду выставлять или по газете, что вот пастор или президент, который переспал со своей служанкой, или с кем там, это Клинтон переспал.
Она не секретаром была, а она была. Ну, секретарь, да? Но не важно. Она пришла, короче, на практику пришла, как это? Практикант, да. Обнаружился, и тебя уже, хотя ты президент, всей страны якобы по должности, но вся эта же страна топтает тебя под ногой. По телевизору задают вопросы, изливаются, он краснеет, ничего не может делать. Зачем тебе такая судьба? Только из-за того, что ты не можешь самоуправляться. Зачем тебе такой успех? Зачем тебе такую работу, что ты работаешь секретарем у директора неверующего? И ты называешь себя верующим. И ты молился Богу, чтобы он тебе дал эту зарплату и успех. Хорошо, у тебя уже успех. И теперь этот директор неверующий пристает к тебе, чтобы переспать с тобой. И ты не имеешь самоуправления достаточно, чтобы сказать ему нет. Чтобы сказать нет своей плоти. Чтобы устоять праведность. Ты переспишь неверующим другом, который с кем ты встречался в миру, переспал с бывшим мужем, который уже гуляет с третьей женой. И ты думаешь, что у тебя будет какой-то успех? Дьявол просто над тобой будет издеваться и все. Ты сделал свою плод проходной двор. И ты говоришь, что ты еще Богу молишься. Еще думаешь, куда ты придешь. Еще возмущаешься, почему не получается. Когда ты еще можешь позволить какому-то неверующему или верующему парню церковь, который Бога не ищет, и который тем более тебя не ищет. Эти проходимцы, братья, которые ходят, так называемые братья, сюда только юбки короткие ищут. Чтобы тебя переспали с собой квартирам, чтобы никто не знал, без помолвки, без свадьбы. И ты говоришь, что это может быть воля Божья, я еще помолюсь, посмотрим, может быть, кто его знает. И ты еще ждешь какой-то будущий успех на будущее. Закройся в комнате, дорогой. Проклинай эту плоть, пока все твои эти желания плоские не вымрут. И пока ты выйдешь и скажешь, теперь все. Я знаю, что я могу защищать себя на душевном, духовном и физическом уровне. Тогда ты будешь готов для успеха. Слушайте меня сюда внимательно. Всякое достижение в жизни, успех в жизни, высота в жизни, который человек достигает и добивает без этого первого уровня управления, самоуправления, потом позорить его. Этот успех его потом, это потом его позорит. Поэтому самое основное наша задача как христиане это самоуправление. Потому что написано, что тот, который может обладать самим собою, он сильнее кого? Завоевателей города. Что толку, что он города завоюет? Когда падает домой и не может самим собой обладать. О чем речь идет? Это значит, что самообладание намного сильнее и более важно, чем достижение мирские. Внешние достижения. Внутренний успех намного сильнее, чем внешний. Второе управление. Это управление или менеджмент, time management. Управление временем. Если кто-то хочет иметь долгосрочный успех, долговечный успех, вы должны уметь управлять временем. Потому что у всех нас только одинаковое количество времени в сутки. Раньше, когда я был в университете, между прочим, я только один из дела, только и жаловался на Бога. Почему я ничего не успеваю делать? Я не знаю, может быть, это такой возраст был. Мне было 21 год, и до 24 лет я только и плакал за Богу. Что мне делать со временем? И вы знаете, я был верующим уже. И я просто уже начал, 2 года я молился об этом. 2 года я каждый день молился. Бог, научи меня управлять временем. Ничего не успевал делать. Все падало с рук. Я ничего не толком. Я получал задание. Я не могу его выполнить. Это трагедия. Если вы не умеете и не будете уметь управлять временем, друзья, вы не сможете созидать. Потому что через управление временем Бог смог созидать 6 дней, все сущее, видимое и невидимое. Это благодаря управлению временем. Первый день. Он что-то конкретно делал в этот день. Второй день. Он конкретно что-то делал в этот день. Он организовал время.
Изачезни, он смог все сделать и поставить все на свое место. Он умел организовывать временно, подетанно, поминутно, посекундно. Это значит управление временем, что это обозначает. Это значит знать, когда что делать в течение дня. Пишите это себе. Что, когда делать в течение дня. Значит знать, какое количество времени ты хочешь уделить саморазвитию, самоуправлению. Какое количество времени ты уделяешь Богу? Какое количество времени ты уделяешь семье? Какое количество времени ты уделяешь друзьям? Уделяешь работе? Какое количество времени и какой промежутки? Когда? Что ты делаешь когда? Вы не должны просыпаться и позволить, чтобы обстоятельства диктовали вам ваш порядок дня. Это самый худший хаос, который может быть у вас в жизни. Если вы просыпаетесь и не знаете, что вы будете делать завтра, и не знаете, что вы будете делать в течение дня, вы только двигаетесь ветром жизни, ветром времени. Человек, кто не умеет управлять временем, он жертва жизни. Потому что те, которые умеют времени управлять, они будут употреблять его, использовать его. Они его будут вызывать сегодня. Беги туда, он бежит. У него нет принципа, он не может говорить, в это время я только молюсь с Богом, все. Они, какое-то время ему звонят, люди другие будут управлять твою жизнь, если ты не ценишь время. В то время, когда ты должен молиться, телефон будет звонить. В то время, когда ты должен жене уделить времени, друзья придут домой. В то время, когда ты должен детям заниматься, кто-то тебя позовет. Потому что ты не дисциплинированный, и ты не знаешь, такое управление времени. Твоя жизнь вся будет вот расшатанная. Расшатанная жизнь. Зачем она тебе? И время нужно определить по тем приоритетам жизни, которые у тебя есть. Какие приоритеты жизни у нас есть? Первый приоритет это кто? Бог. Второй приоритет это кто? Семья, жена. Третий приоритет это что? Дети. А потом четвертый приоритет это что? Служение. После этого или работа. Работа, служение. А потом дальше идет. И время должно жить по этим законам. Следующее. Самое следующее по значимости управление, которое вы должны обладать и должны уметь, это управление людьми. Вы должны научиться управлять людьми. Вы должны уметь управление людских ресурсов. Что это значит? Всех нас окружают люди. Вы должны видеть в этих людях, которые окружают вас, определенные богатства. Во всех, кто нас окружает, друзья, одни прибавляют к нам и обогащают нас. Но другие убавляют нас, опустошают нас. И третье отношение, которое у вас... Это есть три отношения, которые у вас могут быть с людьми. Первое, это с теми людьми, от которых вы что-то получаете. Это должен быть ваш первый приоритет, когда речь идет об управлении людьми. И они должны больше быть допущены в вашей жизни. И вы должны искать больше времени и отношения с ними. Второй уровень людей, которые вы должны допускать в своей жизни, это люди, которые ждут от вас что-то, которые надеются что-то получить от вас, которые от вас способны что-то принять, которые хотят принять от вас что-то, которые видят вас как авторитет, источник, и которые не только которые хотят просто заболтать, как мои друзья некоторые. Некоторые пасторы в этом городе, потому что мы ровесники или потому что мы друзья, они думают, что Sunday это Бог его благословил, вообще у него нету, что он говорит, что у него есть, а если у него есть, какая разница, это Бог его. И когда мы собираемся с ним, они не просят, что могло их обогащать, то есть они не видят во мне, человека, у кого они могут что-то принимать, они думают, что он такой, я даже его старше, что он такой, что он не знает. Они думают, что они уже Божьи знают, поэтому когда я с ними встречаюсь, они какие-то ерунду будут говорить. Телевизор плохой, погода ужасная, футбол идет. Вот такие будут со мной говорить. Вот таких надо их от футбола от себя подальше. Потому что они будут убивать твою жизнь. Они тебя не ценят, тебе дар Божий. Они не видят, что от тебя можно принять. И ты тоже, ты знаешь, что они там лестницы дальше туда внизу. Тебе нечего принять от них. И некоторые из нас, мы хотим только через полезности, любезности, что неудобно, мы хотим быть корректными. И чувства,
и такие ложные обязательства перед людьми, которые не ответственны, вы не ответственны перед ними, они перед вами не ответственны, но из-за ложных чувств, чтобы не сказали, что я скромный, чтобы не говорили, что я возгордился, чтобы не сказали, что я, я начинал с ними робеть и так далее, тратить мое драгоценное время с ними. Это губит тебя больше, чем созидает. Поэтому найди людей, которые хотят и готовы что-то принять от тебя и инвестируют себя в будущее. И если ты найдешь людей, от которых ты можешь что-то принимать, расти дальше, принимай таких людей, чтобы тебе больше еще поняться. Поэтому вторая категория людей, это тех людей, которые ты готовы что-то принять от тебя. А третья категория людей, которые окружают тебя, не рыба, не мясо, не холод, не горящие, не это самое, не признают тебя как авторитет, а тебя ты тоже знаешь, что они только тратят свое время. Они не друзья. Потому что друзья, они обогащают друг друга. Друзья находятся в первой категории. Окей? Но если у вас не будет, это то, что значит отношения ваших людей. Но управление людьми намного больше, чем этого. Допустим, в управление людьми входит твое отношение с подчиненными. Что ты делаешь с теми людьми, которые под тобой? Вы должны уметь управлять с теми людьми, которые под вами, чтобы они могли давать максимального эффекта, максимального продуктивности, максимального отдачи их потенциале. В каждом человеке, кто находится вокруг тебя, заложено великие ресурсы. В каждом человеке, кто приходит на путь тебя, заложено великие, ошеломляющие дары. Это твое дело. Если особенно ты являешься авторитетом для них, если ты являешься старшим для них, если они тебя слушаются, это твое дело помочь каждому принести управление, менеджмент, структуру, администрацию, порядок, жизнь этих людей и поощрять и побуждать их достигать максимума своего потенциала, вложить в них, что они могут что-то делать и поставить это своей целью, помочь им и довести их до максимума продуктивности. Это значит управление людьми. Те, которые работают с тобой в офисе. Допустим, у тебя есть фирма, или у тебя есть компания. Алло, я хочу вам сказать сегодня, чтобы вы знали. Без управления людьми, самые лучшие работники вашего офиса работают только на 20% своих ресурсов. Но если вы научите, о чем я сейчас говорю, если вы будете копаться в этом, если вы будете уделить времени тому, чтобы развивать и управлять людьми, и научиться управлять людьми и ресурсами, которые у этих людей, вы можете довести продуктивности и уровня отдачи людей, которые окружают вас, до 80% от 20%. То же самое в церкви. Если вы лидер домашней группы, что вы делаете с теми людьми, которые окружают вас, без управления людьми, без теории управления людьми. Это только будет обузой в вашей жизни. Потому что вы не знаете, что с людьми делать. Они вам мешают, и вы тоже им мешаете. Это ерунда. То время, когда вы могли бы управлять ими, помочь им. Потому что что такое управление людьми? У каждого человека есть какой-то идея. Может быть, у них нет идей. Побуждайте, посейте что-то, какой-то идеи в них. Если у них есть идеи, помогите упорядочить эти идеи им. Укажите им путь, как идти, куда идти, как достигать и как осуществить эту идею, как дойти до того конца, который они думают. Помогите им работать, что делать, что за работа. Давайте им принципы, организуйте им, поставить порядок в их жизни, в их деятельности, в их партнеров, в семье и так далее. И это помогут и вам, и Царство Божие. И они все станут лидерами, как вы, и они других будут понимать потом. Но это сегодняшний проблем слишком важный. Они стратегически важные вопросы. Вы слушаете меня или нет? Четвертый тип менеджмента, который вы должны обладать, и должны уметь, и нормально, и работать с ними, прежде чем быть эффективными, и иметь долгосрочный успех, это money management. Управление деньгами.
У вас должна быть грамотная, разумная политика управления денег. Потому что согласно притч, 13 глава, 23 стих, много бывает на ниве бедного, однако из-за беспорядка гибнет некоторые. Или все. Алло, у Бога, Бог никого не создает бедным. Написано много на ниве бедного. Хотя он бедный, но все равно Бог видит много на его ниве. Каждому человеку в этом сфере Бог дает много. Даже если вы себя считаете немощные, бедные сегодня, что у вас нет денег, это не потому что Бог вам ничего не дает. Это не потому что Бог вас ничем не благословляет. Это не потому что судьба вас обкрадывала. Это потому что много проходит через вас, мимо вас, через ваши руки, но вы не заметили, либо вы не видите те возможности, которые Бог вам дает, либо вы не берете эти возможности, либо вы не содействуете эти возможности, либо вы берете и тратите их неразумно. У вас нет управления вашими деньгами, у вас нет структуры вашим деньгам, у вас нет порядок, у вас нет системы обращения и расхода за денег. Если у вас нет семейного бюджета или бизнес-бюджет, если у вас нет расписанной политики, финансовой политики в вашем бизнесе, в вашей семье, вы банкрот настоящий, это чудо Божье, что вы еще не стали нищими. Это большая милость Божья к вам. Это показывает, что Бог вас очень любит. Если у тебя сегодня семейный бюджет или нет, если у тебя сегодня политика, финансовая политика или нет. У нас в семье есть финансовая политика, есть финансовый бюджет. И у нас в церкви есть финансовая политика, есть финансовый бюджет. Поэтому у нас никогда не бывает красным. Даже если ты получаешь только 100 гривен в месяц, это достаточно, чтобы увеличивать его несколько раз и сделать себя состоятельным. Если ты только поймешь, что такое управление ресурсами, управление деньгами. Кто-нибудь слушает меня или нет? Много бывает, это ты не заметил. Но если ты будешь упорядочить его, управлять, организовать его, ты поймешь, что Бог прав. Много действительно уже проходило через свою руку. Но почему все гибнет, и ничего не остается, и он оказывается бедным? Потому что из-за беспорядка. Порядок, управление, менеджмент. Допустим, каждый месяц ты должен знать, что даже если ты 100 гривен получаешь, ты должен знать, как увеличивать деньги. Во-первых, духовные законы есть увеличивание денег. Это значит, минимум 30% всего того, что ты получаешь, ты должен знать, это не твои деньги. Нельзя тратить. Напишите это себе все. 30% всего того, что ты получаешь, тебе не принадлежит. Скажите кому-то быстренько. Скажите кому-то, 30% всего того, что приходит на твои руки, не твои. Потому что 10% из них принадлежит Богу. Если ты не будешь давать Богу десятину, и бюджет не 10%, от 10 до 15% принадлежит Богу. Это десятина и пожертвование. Если ты не будешь этого давать Богу, постоянно и регулярно, не то, что ты будешь иметь финансовые вопросы. Это меньше беды, что ты будешь иметь финансовые проблемы. Финансовые проблемы, то, что у тебя это будет, это гарантировано. Но это еще полбеды, что у тебя будут финансовые проблемы. Если ты не будешь давать десятины и пожертвования, ты еще будешь жить в проклятии. Разные неустройства, проблемы, неурадицы, которые будут тебя всегда красть те же суммы, которые ты не хотел на Бога и тратить. И не только те суммы, которые на Бога не хотел тратить, но еще 10 раз больше. Ты будешь тратить направо, налево, на не то, на болезнь. Ты будешь тратить на болезнь, ты будешь тратить на потери, ты будешь тратить на какие-то обстоятельства, потому что ты Божий закон не понял. Ты не знал Бога, и ты обкрадываешь Бога. И человек всякий, кто обкрадывает Бога, дьявол и пожирающий, обязательно растерзает направо и налево и уничтожить его. Если вы не даете десятину и пожертвование, вы делаете сами себе жертвою пожирающих. И дьявол будет так жрать вас, что вы будете сами жалеть. Зачем я работаю и ничего нет? Первый принцип, это уже первые 15%.
Следующее 5%. У вас должно быть какой-то определенный процент. Может быть 5, может быть 2, может быть 1%, может быть 10%, может быть 30%. Который у вас должно идти на благословение людей. Потому что написано благотворяющая душа. Что? Насытится. Если вы хотите, чтобы было всегда постоянное благословение, постоянный источник к вам, кроме зарплаты. Вы хотите, чтобы Бог благословлял вас, чтобы вы были насыщены. Благотворяющая душа только насытится. Но если вы это не делаете, вы должны иметь минимум 5 или какой-то процент. Но наша семья 5% мы всегда даем другим. Кому мы видим каждый месяц, это не наши деньги, это табу. Мы сеем других людей. Почему? Потому что мы хотим иметь другие источники. Когда ты будешь сеять, раздавать щедро, другие будут находить тебя. Бог будет приводить других в моментах твоих нуждей, в моментах твоих недостатков. Бог будет направлять людей, которые будут направлять и будет насыщать тебя так, что ты никогда не будешь иметь недостатка ни в чем. Кто-нибудь слушает меня или нет? Потому что написано «давайте». Это процесс длительный и продолжительный. Давайте, и будет дано вам, и дастся вам. Давайте. Это принцип, который вы должны просто давать. Может быть, это родственникам вы будете благословлять. Может быть, это папе и маме вы будете благословлять каждый месяц. Может быть, это просто нищим в церкви вы будете благословлять. Или на улице. Или просто на какой-то дело Божье вы будете. Вы должны всегда иметь эту практику. Если этого нет у вас, значит, вы Богу не доверяете. Вы больше доверяете бумагам. Вы больше доверяете деньгам. Вы больше верите в деньгам. Вы больше поклоняетесь мамонам, чем Бога. Вы просто само себя обманываете, потому что вы не можете расстаться с 5 гривнами. Вы думаете, что если вы отдадите, Бог не в силе отдать вам обратно. Вы не верите Богу. Вы настоящие неверующие. Вы думаете, потому что я уже отдал десятину, зачем мне еще больше дать? А вы не доверяете Богу, что то, что Он сказал, Он сделает. Что если вы дали, что дастся вам. Это не смотрит откуда. Бог сделает. Чтобы направо пришла помощь, чтобы слева пришла содействие, чтобы с севера пришла дождь, чтобы с востока, чтобы с юга, чтобы с запада, чтобы помощи люди, клиенты и бизнесы насыпились на вас, потому что вы живете по Его правилам. Алло, Бог поругаем не бывает. Нельзя Бога обмануть. Нельзя, чтобы Бог подвел вас. Бог никого не подведет. Бог вас не подведет. Бог верит своему слову. Он ищет таких людей, которые поверят Ему. Он ищет таких людей, которые скажут Ему: да, мы готовы делать то, как ты поступаешь, так ты говорит нам. И именно для таких Он просветит свое святое лицо. Именно для таких Он простерет свою руку. Именно для таких Он поднимет и покажет, и докажет себя, что я сильный Бог Израиля, что я тот, который призвал вас с запада, что я тот, который вас призвал с востока, и что я Бог Иегова, я Бог обеспечитель, я Бог Иегова Жир-Ире, я Господь, который накормит грудью, я Господь достатка, я Господь изобилия ваше. Он докажет себя Богом вашего изобилия. Дай Ему славу. Управление деньгами. Остальные 10% вы должны думать. Даже если вы только 100 гривен получаете в месяц, у вас должно быть из этих 10%, либо 10%, либо 5% что-то должно быть. У вас должно быть, я так делаю, 5% сбережения личное, что я и жена. Следующие 5% сбережения для будущего поколения детей. У вас должно быть сбережение. Если у вас нет сбережения, у вас нет будущего. Если напрасно вы надеетесь на чудо, что Бог благословит, я знаю, скажи мне сказки. Как будто Бог сам не думает. Бог есть Бог логики. Он говорит, кто из вас хочет строить будущее, но башню, не просчитав, что у него есть. Алло, Бог не есть расточитель. Бог не Бог расточителя. Бог есть Бог порядка. Менеджмент, это его принцип. Вот почему Иисус сказал им, соберите. Не потому что у него нет силы, чтобы сделать такое же чудо завтра, чтобы пришли обеспечение. Нет, он есть Бог чудес. Он может такое чудо делать каждый день. Но он учит менеджмент, соберите остальные куски.
и наполните корзины на будущее. Вы что, умнее Бога или что ли? Я спрашивал, ты что, умнее Бога? Я моим людям здесь в церкви сказал, откройте банковские счета. Все. У вас должен быть банковский счет, даже если в гривне. И валютный. У вас будет 100 гривен, переведите его на доллары. Инфляция никогда не съест. Некоторые говорят, ну вы что, откуда я буду гривну, банковский счет, у меня только 100 гривен. Даже ничего не остается, ничем кормить, даже в конце месяца. Хорошо. Пускай будет вам по вашей вере. А я вам говорю, по моей вере, то, что будет с вами, потому что я знаю, что я вам проповедую. Я знаю, как Бог, о котором я вам говорю. Я знаю веру, я имею веру в слово, которое я вам говорю. Я знаю, что это слово будет работать. Я знаю, что это Бог будет исполнять свое слово. И я знаю то, что Он сказал, что поверьте мне, и будет вам благо. Поверьте пророку моему, и будет вам успех. Если кто хочет иметь успех, должен научиться верить пророкам Божьим. И когда, и то, что говорит пророк Божий, если ты поверишь, подействуешь по нему, успех твой не избежит тебя. И вчера, позавчера мы слышали, кто-то засвидетельствовал. Он говорит, когда вы говорили, откройте счета. Я говорю, откуда мне, даже я безработная. Но она нашла способы. Она пошла, открыла счет. И что вы думаете, пока она там разговаривала с кем-то, ее взяли на работу в этом же банке. Благодаря послушанию. И теперь у нее накопление идет. Но вы даже не хотите делать. Даже сам Бог не может помочь вам, если вы не будете захотеть и послушны. Написано в согласно Исаия 1:19. Написано, только если вы захотите и будете послушны, вы вкусите плоды земли. Есть плоды в этом царстве, друзья. Есть благословение, есть плоды финансовые благословения, есть плоды материальные благословения, есть плоды духовные благословения. Всякие плоды есть в этом царстве, в котором мы находимся. Бог нас завез сюда не просто так. Бог не привез сюда тебя, чтобы тебя делать дефицитом или банкротом. Бог тебя не привез сюда, чтобы опустошить тебя. Нет. Бог тебя привез сюда, чтобы наполнить тебя благами земли, чтобы сделать твою землю обширной и богатой. Бог тебя привез сюда, чтобы сделать твою землю землей, которая течет медом и молоко. Однако все блага этой земли, все плоды этой земли принадлежат только тем, которые будут захотеть. Желание у тебя должно быть сумасшедшее желание. Твое желание должно быть взрывно опасное желание. Чтобы никто не стоял тебе на дорогу. Потому что ты взорвешься им в лицо. Они вылетятся в куски. Поэтому пускай тебя никакое препятствие не остановит. Пускай тебя никакая проблема не остановит. Пускай тебя никакое обстоятельство не остановит. Потому что ты очень полно желанием. Желание прославить Бога в своей жизни. Если вы захотите желание принести царство Божье сюда на землю, чтобы через это царство весь мир покорилась Господу. И потому что мы не только хотим, мы еще и послушны. Мы послушны Богу. Мы делаем то, что Он сказал нам делать. Дай Ему оплески. Следующее менеджмент, управление, которое вы должны себя выучить. Это управление, это growth management. Growth management. Growth это рост, значит. Рост, увеличение, умножение, управление ростом. Вы должны планировать рост в своей жизни. Рост, увеличение во всех категориях своей жизни. Духовно, физически, на работе, для детей, для родственников, финансов. Вы должны планировать рост. И вы должны уметь балансировать и планировать и прогнозировать рост. И управлять рост. И вы должны уметь применять тактики, стратегии, мудрость, тому, чтобы у вас был постоянный рост. И, конечно же, вы должны уметь контролировать рост. Иногда рост может стать вашим самым большим врагом. Кто слышал здесь Инкобанк? Кто слышал когда-нибудь на Украине, что был Инкобанк? Вы что, не слышали? Это был первым банком на Украине. Вот, я познакомился с управляющим, главным директором, президентом этого банка на Украине. А на Украине уже развалился сейчас этот банк.
и мы познакомились и подружили с ним. Я его привел к покаянию, и это один из банкиров, которые приняли Иисуса в Киеве. И он мне рассказал причину их краха. Он говорит, мы так росли быстро, что я не понимал, что рост успешный и стремительный не всегда есть сигнал успеха. Иногда это сигнал погибели. Потому что если ты занимаешься только ростом и другие статьи и направления своей жизни не занимаешься, не укрепляешь другие ходы твои, не укрепляешь другие ступени, другие направления твоей жизни, это рост потом станет тебе губителем. Понимаете меня или нет? Он говорил, когда церкви, он говорил, банки размножались, открывались, но у меня не хватало, я не догонял знанием, как управлять этим ростом. У меня не хватало знаний, я исчерпал и истратил свои резервы, говорит, Он говорит, но я просто думал, что нормально, все само собой будет работать. Он говорит, я потерял контроль, потому что за ростом надо балансировать рост познанием и разумением. Напишите это себе. Следующее, что вы должны уметь. Resource management. Это менеджмент или управление ресурсами. У вас есть свои ресурсы, которые внутри вас. Масса ресурсов окружает вас. Одна из мудростей, которая вам нужна в жизни, чтобы осуществляться и стать успешным, и не только временным успешным сегодня и завтра банкротом, чтобы вы могли быть успешным сегодня, завтра и послезавтра. И послезавтра вам надо знать ваши ресурсы, уметь определять их, уметь утвердить их, уметь развивать их и уметь управлять ими. А потом вам нужно знать эти ресурсы, которые окружают вас, и знать, как управлять ими. Управление ресурсами. Мы уже говорили на этой неделе много об этом, поэтому я не остановлюсь на этом. И самое последнее управление, которое должно быть, это security management. Управление безопасностью. Каждый, когда вы растете, вам дало что-то, Бог дал вам что-то, ценность у нас есть, много ценностей у нас есть, благословения много у нас есть. Но если мы не будем уметь защищать и строить ограды вокруг всего того, что у нас есть, вокруг своей личной жизни, вокруг своей семьи, вокруг своего достижения, вокруг своей имени, вокруг все того, что Бог тебе дал, свои ресурсы, время и так далее, ты опять же банкрот. Потому что придут завтра, тебя уничтожат и все. Это не только уничтожить физически. Можно слухом, можно угрозами, можно разными способами уничтожить. Security. То есть безопасность. Духовная, прежде всего духовная безопасность, это номер один. Вы должны уметь строить и ставить над собой, над все то, что у вас есть, духовная безопасность. Потому что живущий под кровом, всемогущего, сильно Всевышнего успокоится. Если вы хотите успокоиться, вы должны сначала жить в безопасном месте. Кто-нибудь слушает меня или нет? А потом вы должны думать о интеллектуальной защите, о душевной, эмоциональной защите себе безопасности, о юридической защите, о защите закона. Но самый лучший способ защиты – это послушание. Во-первых, законам Божьим, тогда будет безопасность. Во-вторых, законам природы. И в-третьих, послушание законам общества. Все, я вас люблю. Одну руку вверх, одну руку на сердце. Отец, ты много чего дал нам на этой неделе. Это не от человека, это от Тебя. Помоги нам, Господи, быть не только слушателями, но исполнителями слова. Утверди это слово в нашем духе. Утверди это слово в нашем сердце. Утверди это слово в нашем разуме. Возроди нас, измени нас. И дай нам изменить эту страну, которую Ты доверяешь нам. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: